Господь Брахма. Нарада. Великий святой Нарада. Шамбу. Lord Shiva. Господь Шива. Кумара. Four Kumaras. Четверо Кумар. Капила. Lord Kapila. Господь Капила. Ману. Ману. Свайамбува Ману. Pralada, Pralad Maharaj, Janaka, Janaka Maharaj, Bhishma, Grandfather Bhishma, Дед Бишма, Bali, Bali Maharaj, Vyasaki, Shukadev, the son of Vyasadev, Shukadev, сын Vyasadevы, Vayam. We. Dwadasha. 12. 12. Ete. These. Эти. Vijanima. No. Нет. No. А, я знаю. Я знаю. Dharmam. Real religious principles. Истинные религиозные принципы. Bhagavatam, Bhagavatam, which teach a person how to love the Supreme Personality of Godhead. Которая учит человека любить верховную личность Бога. Bata, O my dear servants. О, мои дорогие слуги. Guhyam, very confidential. Очень сокровенное. Vishuddham, transcendental. Трансцендентное, неоскверненное гунами, материальными гунами природы. Durbodham, not easily understood. Не так легко понять. Yam, which, который. Yatra, understanding. Понимая. Amritam, eternal life. Вечная жизнь. Ашнуте. He enjoys. Он наслаждается. Translation. Lord Brahma, Bhagavan Narada, Lord Shiva, the four Kumaras, Lord Kapila, the son of Devahuti, Swayambhuva Manu, Pralad Maharaj, Janak Maharaj, Grandfather Bhishma, Bali Maharaj, Shukadev Goswami, and I myself know the real religious principle. My dear servants, this transcendental religious principle, which is known as Bhagavad Dharma, or surrender unto the Supreme Lord and love for Him, is uncontaminated by the material modes of nature. It is very confidential and difficult for ordinary human beings to understand. But if by chance one fortunately understands it, he is immediately liberated, and thus he returns home. Перевод стиха. Господь Брахма, Бхагаван Нарада, Господь Шива, четверо Кумар, Господь Капила, сын Девахути, Свайамбува Ману, Прохлад Махарадж, Джанака Махарадж, дед Бишма, Бали Махарадж, Шукадева Госвами и сам я знаем истинные религиозные принципы. Истинный религиозный принцип. Мои дорогие слуги, этот трансцендентный религиозный принцип, известный как Бхагавата Дарма, или предание Верховному Господу, и любовь к Нему, не осквернен материальными гунами природы. Это очень сокровенный принцип, и обычным людям его очень трудно понять. Но если случаем человеку удается понять его, он немедленно освобождается и таким образом возвращается домой, назад к Богу.
In Bhagavad Gita, Lord Krishna refers to Bhagavad Dharma as the most confidential religious principle. Sarva Guhyatamam Guhyad Guhyataram. Krishna says to Arjuna, because you are my very dear friend, I am explaining to you the most confidential religion. Sarva Dharmam Parityajya Mam Ekam Sharanam Vraja. Give up all other duties and surrender unto me. One may ask, if this principle is very rarely understood, what is the use of it? In answer, Yamaraj states herein that this religious principle is understandable if one follows the parampara system of Lord Brahma, Lord Shiva, the four Kumaras, and other standard authorities. There are four lines of disciple succession, one from Lord Brahma, one from Lord Shiva, one from Lakshmi, the goddess of fortune, and one from the Kumaras. The disciple succession from Lord Brahma is called the Brahma Sampradaya. The succession from Lord Shiva, Shambhu, is called the Rudra Sampradaya. The one from the goddess of fortune, Lakshmiji, is called the Sri Sampradaya. And the one from the Kumaras is called the Kumara Sampradaya. One must take shelter of one of these four Sampradayas in order to understand the most confidential religious system. In the Padma Purana, it is said, Sampradaya vihinaye mantraste nishpala mata. If one does not follow the four recognized disciple successions, his mantra or initiation is useless. In the present day, there are many upasampradayas or sampradayas which are not bona fide, which have no link to authorities like Lord Brahma, Lord Shiva, the Kumaras, or Lakshmi. People are misguided by such sampradayas. The Shastras say that being initiated into such a sampradaya is a useless waste of time, for it will never enable one to understand the real religious principles. Комментарий. В Бхагавад-гите Господь Кришна говорит о Бхагавата-дарме как о самом сокровенном религиозном принципе. Кришна говорит Арджуне, поскольку ты мой самый дорогой друг, я объясняю тебе эту самую сокровенную религию. Оставь все виды обязанностей и предайся мне. Человек может спросить, если этот принцип, если люди очень редко понимают этот принцип, то какой от него толк? В ответ Ямараджа утверждает, что этот религиозный принцип понятен, если человек следует системе парампары в линии Господа Брахмы, Господа Шивы, четырех кумар и других представителей сампрадаи. Существует четыре сампрадаи ученической преемственности, исходящие от Господа Брахмы, Господа Шивы и Лакшми, богини удачи, и также от кумар. Ученическая преемственность, исходящая от Господа Брахмы, называется Брахма Сампрадая. От Господа Шивы – Рудра Сампрадая, от Лакшми она называется Шри Сампрадая, и от Кумар называется Кумара Сампрадая. Необходимо принять прибежище в одной из этих четырех Сампрадай для того, чтобы понять самые сокровенные религиозные принципы. В Падмапуране говорится «Сампрадая вихинае мантрасте нишпала мата». Если человек не следует четырем авторитетным ученическим преемственностям, его мантра или посвящение бесполезны. В современное время существует множество апасампрадай или сампрадай, которые не являются авторитетными, которые не связаны с такими великими учителями, как Господь Брахма, Господь Шива, Кумары и Лакшми. Люди сбиты с толку этими сампрадаями. Шастры говорят, что если человек получил инициацию в такой сампрадае, то это бесполезная трата времени, ибо она не даст человеку возможности понять истинные религиозные принципы. Ом Агьянатюнандасья Агьянанджана Шлакая Чакшун Манитаньена Тазмай Шри Гураве Намаха Джай Шри Кришна Чайтанья Кабуритананда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гор Бхактавринда Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Generally, someone may think that to be what is ordinarily known as religious is a very special thing in the age of Kali. Как правило, люди думают, что религия в общепринятом понимании это нечто особенное в век Кали.
to try to follow some moral guidelines in your life because you believe that there is a higher authority that we must adhere to. This seems to be a very noble thing. То есть в обществе это считается очень благородным явлением, когда кто-то следует каким-то моральным принципам, потому что он признает, что есть какой-то высший авторитет, высшая власть. И как правило, это действительно так, это правда, если не принимать во внимание, что Господь Чайтанья пришел в эту Кали-Югу. By the appearance of Lord Chaitanya, the most confidential and uncontaminated religious principle has become manifest. С явлением Господа Чайтаньи проявился самый сокровенный религиозный принцип. It is a great paradox how in the most degraded age the most sublime and confidential religious principle has appeared. Это величайший парадокс, что в этот очень падший век, деградированную эпоху, явился самый высший религиозный принцип. This great paradox often causes devotees problems in appreciating the great gift of Krishna consciousness. И этот величайший парадокс иногда создает проблему для преданных в их понимании сознания Кришны. In a climate in which, in an environment in which you get very little outside support for your choice to be Krishna conscious, yet and still you have a chance for the highest spiritual realization. Несмотря на то, что обстановка, окружающая среда, она совершенно не благоприятствует нашей духовной жизни, тем не менее у нас есть возможность получить высочайший духовный опыт. Например, рассмотрим повторение воспевания Харе Кришна. Actually, the chanting of Hare Krishna is present in all the different yugas. На самом деле, метод повторения Харе Кришна присутствовал во всех югах. The residents of Satya-yuga can chant Hare Krishna and obtain perfection. Обитатели Сатья-юги могли повторять Харе Кришну и достигать совершенства. But they think, the acharyas explain, that enlightenment has to be more complicated than just chanting Hare Krishna. Но они думают, эти жители этих эпох, они думали, что путь просветления должен быть несколько более сложным, чем просто повторение Харе Кришна, как объясняют ачарьи. In the Satya-yuga, all the conditions for spiritual practice are almost perfect. В Сатья-югу все условия для духовной практики, они были практически совершенными. There's very little material distress. The environment is completely favorable for spiritual cultivation. Практически не существовало материальных страданий, и обстановка была очень благоприятна для духовной практики. Therefore, the people think that I should spend 60,000 of my 100,000 years lifespan in austerities, meditation. No problem. Поэтому люди думали, что я из своих 100,000 лет жизни должен потратить 60 лет хотя бы на аскезы, на медитацию, никаких проблем. 60,000. They don't think that simply by chanting Hare Krishna I can achieve the highest destination. Они не думали, что просто повторяя Харе Кришна я могу обрести высочайшую, высшую цель. Although the chance to chant Hare Krishna is there. Хотя у них была возможность повторять Харе Кришна. In the Kali Yuga, however, people are so desperate, everything is so unfavorable that surrounds them. Однако в Кали-Югу люди испытывают сильное отчаяние, и все, что их окружает, совершенно неблагоприятно. Everything is so unfavorable within your own heart. Даже в нашем сердце нам ничто не помогает в духовной жизни. So in Kali Yuga, pressed by such difficult circumstances, people can easily take shelter of the holy name of Krishna. И обуреваемые этими сложными условиями в Кали-Югу люди легко принимают путь повторения Харе Кришна. Because religion is under such attack in Kali-Yuga, it's often hard for people to understand there is something beyond the ordinary morality that their cultures instill in them upon birth. И поскольку в Кали-Югу религия встречается с множеством препятствий, людям очень трудно понять, что есть
нечто большее, чем просто обычная религия, которые не привыкли, которые их научили с рождения. And then for those who seem to have some intelligence, who are the intellectual leaders of society, it's very difficult for them to explain their belief in God in Kali Yuga. И для very difficult for them to explain. И для лидеров Кали-Югу, для тех, кто обладает каким-то разумом, очень сложно объяснить, очень сложно объяснить людям религию, настоящую религию. Often intelligent people, so-called intelligent people, feel embarrassed by their belief in God. Часто так называемые разумные люди, они чувствуют, как бы, они стыдятся своей так называемой веры в Бога. Every time there's a great disaster in this world, the leading scientists of the world say, just see, look at the tsunami in Asia, look at the submersion of New Orleans, this is proof there is no God. Вот как, например, когда случаются какие-то катастрофы в мире, то эти ученые, так называемые, они говорят, вот посмотрите, видите, какие бедствия произошли, цунами, там, потоп. Вот это доказывает, что Бога нет. Look at what happened to New Orleans. How can there be a God? Вот посмотрите, что в Новом Орлеане произошло. Как может быть Бог? Как Он может существовать? Or study nature. Come to your own conclusion. Или попробуйте изучить внимательно природу и сами придите к своим собственным выводам. Did you know there is one microbe so tiny yet it can cause blindness in millions of persons? Как, например, есть такой маленький микроб, который может вызвать слепоту у миллионов людей. This is proof there is no God. И это доказывает, что Бога нет. This is what the Nobel Prize winners say. Вот что говорят лауреаты Нобелевских премий. They say you have two alternatives. Они говорят, у вас есть две альтернативы. If you are an intelligent person. Если вы разумный человек. Except there is no God. Либо принять, что нет Бога. Or understand that your God is a sadist. Или принять, что ваш Бог просто садист. Those are the only alternatives. Это единственные альтернативы. If you want to be so foolish as to believe in God, then you must understand that God is so sadistical that He puts you in a world with such great disaster. Если вы уже хотите по глупости своей принять, что Бог существует, то вы должны согласиться, что Бог настолько изощрен, что Он всех заставляет страдать здесь, в этом мире. Just see the arrogance. Вот посмотрите, насколько люди заносчивы. Rather than just humbly accept that we are the cause of all the disasters, immediately you seek God to blame. Вместо того, чтобы принять, что согласиться с тем, что мы являемся причиной всех этих катастроф, мы перекладываем вину на Бога. So in this kind of environment, naturally, someone will feel very good about themselves if they believe in God and cling to some moral principles. И в такой обстановке, естественно, человек будет чувствовать себя очень хорошо, если он принимает какие-то нравственные принципы. I am a churchgoer. Я хожу в церковь. Every Sunday I go to church. Я хожу каждое воскресенье в церковь. I go through all the rituals. Я исполняю все ритуалы. I believe in God. Я верю в Бога. In one sense, that is nice. В каком-то смысле это хорошо. But what Yamaraj is explaining to you here in these shlokas is that Krishna consciousness is far beyond mere religious belief. Но что Ямараджа объясняет в этих шлоках, это то, что сознание Кришны гораздо выше, чем обычная общепринятая религия. Real religion means that there is a program for how your senses can experience the Supreme Personality of Godhead. Настоящая религия подразумевает путь, процесс на обучение чувств, на как бы процесс постижения чувствами Верховной Личности Бога. We've been discussing this in our seminar. Мы обсуждаем это на своем семинаре. That unless your religion can teach you how to see God, it is actually cheating. Я говорю о том, что пока, если ваша религия не учит вас тому, чтобы увидеть Бога, это ложная религия, это обман. But because people have no knowledge of how to see God, therefore they
disconnect religion from the actual process to see God. И поскольку люди не понимают, как увидеть Бога, они не знают, что это возможно, они как бы отделяют религию от истинного процесса, который позволяет увидеть Бога. Not simply seeing God, but in terms of using all their senses to experience God, they have no idea. У людей нет никакого представления не только о том, как увидеть Бога, но о том, как как бы использовать свои чувства, чтобы ощутить Его присутствие. Krishna consciousness means how to see God, how to taste God, how to hear God. Сознание Кришны позволяет нам увидеть Бога, ощутить Его, услышать Его. How to smell God, how to touch God. Почувствовать Его аромат, прикоснуться к Нему. That is real religion, Bhagavad Dharma. Это настоящая религия, Бхагавата Дхарма. Sometimes at our seminar we make a little experiment. Иногда на наших семинарах мы проводим небольшие эксперименты. We ask everyone. How many of you believe in God? Raise your hands. Мы спрашиваем у всех, кто из вас верит в Бога, поднимите руку. Raise your hand. How many believe in God? Кто из вас верит в Бога, поднимите руку. And then we say, so what? И затем мы говорим, ну и что? Big deal. Что такого? Krishna consciousness is at least that and far beyond belief in God. Но сознание Кришны, оно по крайней мере, оно включает в себя веру, но оно гораздо больше, чем это. Now, this astonishes many people. Это изумляет многих людей. Isn't it enough to believe in God? Неужели недостаточно просто верить в Бога? To feel in your heart that you're a good person. Чувствовать внутри, что вы хороший человек. To try to do good to others. Вы пытаетесь как-то добро другим давать. In your own way. По-своему как-то. Whenever possible. Как это возможно? Насколько это возможно? And naturally, you're going to make some sins, but you always beg forgiveness afterwards. Ну, естественно, приходится иногда грешить, но всегда можно попросить прощения после этого. Isn't that enough? Разве этого недостаточно? So this is what people think religion is. Вот что в общепринятом представлении у людей является религией. But what Srimad Bhagavatam is explaining is something far beyond that. Но то, что объясняет Шримад Бхагаватам, гораздо выше. How with your senses you can perceive the Supreme Personality of Godhead once there is purification. То есть Бхагаватам объясняет, что с помощью своих чувств вы можете ощутить Верховную Личность Господа, когда вы очиститесь. Now, someone may think that we are being very sectarian. И кто-то может подумать, что мы выглядим сектантами. We have our party, our group of persons, Lord Brahma, Narada, Shiva, and so forth. У нас есть список определенных представителей парампары, Господь Брама, Шива и так далее. The 12 Mahajans, who are the authorities in Bhagavad Dharma. 12 Mahajan, духовных учителей Бхагавата Дхармы. So someone may say, this is just your group of persons you're following. Кто-то может сказать, что это вот ваши учителя, вы им следуете. Why is so much attention focused on these 12? Почему именно вы столько внимания уделяете именно этим 12? There's so many religious authorities, so many religious books. Есть столько духовных учителей, религиозных представителей, столько религиозных книг. Just pick and choose as you like, mix and match as you like. Вы можете выбирать по вашему желанию, вы можете как-то их менять и так далее. Isn't that being more open-minded? Разве это не более открытый подход, широкий подход? They even say sometimes if they know a little bit about Bhagavad Gita that a true mahatma means someone whose mind is open to everything. Они даже если люди знают немножко Бхагавад-гиту, иногда они говорят, что истинный махатма это тот, кто открыто ко всему относится. So why just restrict yourself to this party of 12? Так зачем нам себя ограничивать этими 12? In the purport, Prabhupada explains the concept of parampara and sampradaya to us. И в комментарии нам Шрила Прабхупада объясняет концепцию парампары и сампрадаи. How there are four lines of succession which lead to your becoming Krishna conscious. Что есть четыре ученические преемственности, которые ведут нас к становлению в сознании Кришны. So you may think not only why 12 persons in the why 12 persons that Yamaraj is presenting to us, and why these four sampradayas? Вы можете подумать, что зачем именно только эти 12 Ямарадж представляет только 12 этих личностей? Почему только 4 сампрадая существует? Why don't I go here, go there, collect whatever
God realizations I like and make my own blend. Почему бы мне не пойти туда, сюда? Почему бы мне не получить опыт такой, какой я хочу, и как бы жить своей религией какой-то? Ultimately, this question means, is God personal or impersonal? И в конечном итоге вопрос состоит в том, что является ли Бог личностью или Он безличен. If you understand that God is personal, that means you accept that the Lord has His personal ways of doing things. Если вы принимаете, что Господь личность, значит, вы должны принять, что у Него есть свой, как бы, метод, свой способ, как осуществлять что-либо. Persons have other persons who are very dear to them and who are their confidants. Всегда у людей, у каких-то личностей, у них есть другие какие-то дорогие им люди, и которым они открываются, доверяются. You have that experience in your own personal life. В вашей личной жизни у вас есть этот опыт. Because you are part of the Supreme, you can understand something of the Supreme Lord by understanding yourself and your ways. Поскольку вы являетесь частью Верховного Господа, вы можете понять что-то о Нем, понимая себя и свой образ жизни, как вы живете. There are persons who know you better than others. Есть люди, которые знают вас лучше, чем остальные. There are persons who you entrust your confidential secrets to, and not others. Есть люди, которым вы открываете свои тайны сокровенные, а не открываете при этом другим. Because Krishna is the supreme personality of Godhead, he does the same thing, but in the supreme way. И поскольку Кришна верховная личность Бога, он делает то же самое, но только верховным образом. Therefore, he entrusts certain persons with the confidential understanding of religion. Поэтому он доверяет определенному кругу лиц сокровенное понимание религии. And if you take shelter of those persons, then you can understand what is real religion. Если вы принимаете прибежище у этих душ, то вы можете понять, что есть истинная религия. Now, you may think, it's all so confidential. Why can't things be more easy for us? Вы можете подумать, ну это все слишком уж сокровенно. Почему нельзя как-то упростить все для нас? But if you follow the right person, if you follow the right process, then the confidential can become easy for you. Но если вы следуете за определенными душами, если вы следуете определенному процессу, то эти сокровенные истины, они становятся более легко доступными вам. Just like last night, Srila Naranja Maharaj was discussing one interesting discovery I had. Как вчера вечером Шрила Нираджа Махарадж рассказывал о очень интересном открытии, которое произошло. Last year here, my discovery was that so many devotees say they have or had difficulty accepting that the Supreme Lord has girlfriends. То есть я открыл для себя, что в прошлом году, что многие преданные, они либо сомневаются, либо раньше как бы испытывали сложности в том, чтобы принять, что у Господа есть свои какие-то подруги. No one had any difficulty accepting that they could have girlfriends, but they had a problem accepting that God could have girlfriends. Никому не составляет труда принять, что у нас есть могут быть какие-то подруги, но очень сложно нам согласиться с тем, что у Бога есть подруги. Well, this year I had another discovery. И в этом году я сделал еще одно открытие. That so many devotees have difficulty accepting that when Krishna says rasaham apsukuntya, I'm the taste of water, that you can see, you can experience Krishna in that way. Открытие в том, что когда Кришна говорит расохам апсу, я вкус воды, многие преданные оказываются, им очень сложно согласиться с тем, что Господь может присутствовать как вкус в воде. So many devotees were thinking, this is poetry. Многие преданные думают, это просто метафора, поэзия. This is a nice thing for Krishna to say. Это красивые какие-то такие изящные выражения, которые Кришна использует. He's the taste in water. He's the light of the sun and the moon. Вкус воды, свет солнца и луны. How artistic. Какой художественный вкус. But many had difficulty understanding that if you take Krishna's instruction in that way, you can directly experience Krishna. Но многим сложно понять, что если мы напрямую принимаем это наставление Кришны, то мы сможем ощутить его. Just like you are a person,
You have your ways of making yourself known to others. Как, например, вы личность, и у вас есть какие-то свои методы, как открыть себя другим. If someone wants to know you better, if they listen to what you say about how they can know you, that is the best way. Если кто-то хочет лучше узнать вас, и если он будет слушать то, как вы ему будете рассказывать, как это можно сделать, то он может узнать вас лучше. When we ignore Krishna's instructions about how to see him, then we are being impersonal. Но если мы игнорируем наставление Кришны о том, как его увидеть, то мы проявляем имперсонализм. Although it may be unconscious, still it is impersonalism. Может быть, мы это делаем подсознательно, но тем не менее это имперсонализм. Someone who is a genuine personalist is very eager for hints and instructions how to perceive another person. Если человек действительно хочет узнать кого-то, то он будет очень чуток к тому, к его наставлениям, каким-то намекам на то, как его узнать. So when Krishna says, I'm the taste and water, I'm the light of the sun and the moon, he's giving you hints, how you, direct instruction, how you can see him, you take it like that. И Кришна, когда он говорит, что я свет солнца и луны, я вкус воды, он намекает нам, он дает нам прямые наставления по поводу того, как узнать его. And then, by taking those first instructions, your Krishna consciousness increases and you're able to proceed deeper into the mystery of real religion. Если мы принимаем эти первые наставления, то наше сознание Кришны может усилиться, и мы можем глубже проникнуть в тайну истинной религии. But without understanding the instructions in the Gita for how to see Krishna, how will we ever understand Lord Chaitanya's mood in separation from Krishna? Но если мы не понимаем даже наставление Гиты, как понять Кришну, то как мы сможем понять настроение Господа Чайтаньи, которое он испытывал в разлуке? Love proceeds through various stages of development. Любовь, она претерпевает разные, проходит через разные ступени развития. So the journey of love begins at the beginning. И вот это путешествие любви начинается в начале. So if we don't take seriously Krishna's instructions how to see him in everything, then how will our love properly develop? Если мы не всерьез не воспринимаем наставление Кришны, как увидеть его, то каким образом мы сможем развить свою любовь? How will we ever understand what Lord Chaitanya sees? Как мы сможем понять то, что видит Господь Чайтанья? For example, in Jagannath Puri, when the devotees from Navadvip come every year to visit Lord Chaitanya for Rath Yatra. Как, например, в Джаганатхапуре, когда преданные из Навадвипа приходят каждый год, чтобы посетить Радхаятру. Lord Chaitanya is, his ecstasies are more subdued and contained within himself. Господь Чайтанья, встречая их, он сдерживает, более сдерживает свой экстаз, свои эмоции. Lord Chaitanya demonstrated three phases of consciousness in pure love of God. И Господь Чайтанья продемонстрировал три фазы сознания в чистой любви к Богу. External consciousness, internal consciousness, and halfway in between. Он продемонстрировал внешнее сознание, внутреннее и промежуточное. So sometimes he would show that he was completely conscious of the world in a way that could ordinarily be recognized. И иногда он показывал, что он полностью ощущает, осознает этот мир так, как понятно людям. Other times he was lost in the internal consciousness of ecstasy and separation from Krishna. А иногда он полностью терял внешнее сознание, испытывая чувства в разлуке с Кришной. Kaviraj Goswami says that even the most learned scholar cannot understand Lord Chaitanya's internal ecstasies and feeling separation from Krishna. Kaviraj Goswami, он говорит, что даже самый ученый человек не сможет понять вот эти вот переживания, которые Господь Чайтанья испытывал в разлуке, вот эти это внутреннее сознание, которое он переживал. You can have many PhDs to your name, you can study for so many decades in a university, but you'll never understand Chaitanya Charitamrita. Вы можете иметь множество ученых степеней, можете десятки лет учиться в университетах, но вы никогда не сможете понять Господа Чайтанью, его сокровенные истины. And then Lord Chaitanya has a third phase, which is evidently in between external and internal
consciousness. И также у Господь Читания впадал в третье состояние, которое является промежуточным между внешним и внутренним. So when the devotees from Navadvip are visiting for 4 months of the year, Lord Chaitanya keeps his ecstatic transcendental madness within himself. И когда преданные приходили из Навадвипы в Джаганнатхапури на 4 месяца, чтобы жить там 4 месяца, Господь Чайтанья, он как бы действовал как обычный человек, он проявлял внешнее сознание. But as soon as they depart to go back to Bengal, then in Jagannathpuri, Lord Chaitanya's ecstasies and separation from Krishna become to the point of madness. Но как только они возвращались в Бенгалию, эти внутренние эмоции, внутренние чувства Господа Чайтаньи, которые он испытывал в разлуке с Кришной, они доходили до степени сумасшествия. Suddenly, when he's in his quarters, he would desire, "Let me go to the temple. Let me see Jagannath." И когда он находился у себя в своем жилище, он вдруг испытывал чувство, желание отправиться к Господу Джаганнатхе. But he's looking for Brajendra Nandana, Krishna, the son of Maharaj Nanda. Он искал Враджендра Нандану, Кришну, сына Махараджа Нанды. That's who he wants to see. That is who he wants to see. Это тот, кого он хотел увидеть. He wants to see Shyam Sundar. Он хочет увидеть Шьяма Сундару. So he approaches the gatekeeper at the Jagannath temple. И он подходит к привратнику храма Джаганнатхи. Where is Krishna? He asks him. Where is Prananath, the Lord of my life and soul? Он спрашивает его, где Кришна, где Прананатха, где господин моей души, моей жизни. He grabs the hand of the gatekeeper at the Jagannath Mandir. Он хватает привратника за руку у Джаганнатха. У храма Джаганнатхи. And the gatekeeper understands. He says, "Come with me, come with me. Brajendra Nandana is here." И привратник понимает его настроение. Он говорит ему: "Идем со мной, идем со мной. Я покажу тебе Брajendra Nandana. Он здесь." Your Prananath, the Lord of your life, is here. Твой Прананатха, господин твоей жизни, здесь. So then he takes Lord Chaitanya into the temple to view Jagannath. И он отводит Господа Чайтанью в храм, чтобы тот получил даршан Господа Джаганнатхи. And the gatekeeper tells him, "Here he is. Your eyes can feast upon your Lord with complete satisfaction." И привратник говорит: "Вот он, посмотри на него. Ты можешь насладиться до полного удовлетворения, созерцая его." Who is Lord Chaitanya seeing? И кого видит Господь Чайтанья? He's actually not seeing Jagannath. Он видит на самом деле не Джаганнатху. He's seeing Brajendra Nandana, the son of Maharaj Nanda, with a flute in his hand. Он видит Враджендра Нандану, сына Махараджа Нанды, с флейтой в руке. He's seeing Murli Vadan, the Lord, playing on his flute. Он видит Мурли Вадана, Господа, играющего на своей флейте. The gatekeeper tells him, "Here, this is Sri Purushottam, the best of all the personalities of Godhead." И привратник говорит ему: "Вот это Шри Пурушоттама, лучший из всех личностей Бога." And Lord Chaitanya is seeing Shyam Sundar. А Господь Чайтанья видит Шьяма Сундару. Now, how is it that this is going on? И как же это может быть? Unless we have some drop of understanding of the power of pure love, we can't understand this. Если у нас нет хотя бы капли вот этой силы чистой любви, мы не сможем этого понять. This is one of the great mysteries of Bhakti Yoga. Это одно из великих таинств Бхакти Йоги. How the pure love transforms the vision so that you see your beloved everywhere. Как чистая любовь, она меняет наше видение так, что мы видим нашего возлюбленного повсюду. Even discussing pure bhakti produces the spiritual world around all the devotees. Даже когда мы говорим о чистом бхакти, то вокруг нас воцаряется духовный мир вокруг преданных. Pure bhakti means real religion, the uncontaminated principle of loving Krishna for His pleasure. Чистая бхакти означает чистая религия, чистые неоскверненные принципы в любви к Кришне. In the fourth canto, we were speaking briefly about this last night. Вчера вечером мы говорили вкратце об этом. There is a very wonderful prayer by the Prachetas. Как в четвертой песне есть удивительная молитва Прачетов. Dear Lord, let us remain in this material world as long as we have to.
Дорогой Господь, позволь нам оставаться в этом мире настолько, насколько нам нужно, насколько мы должны оставаться в нем. Let us change bodies, let us change planets according to the force of destiny. Пусть мы даже будем менять тела и планеты согласно нашей судьбе. Our only desire is that we can be in the association of devotees who are glorifying you. Наше единственное желание — это находиться в общении с преданными, которые прославляют Тебя. So in the purport, Srila Prabhupada explains that this is the best benediction to ask from the Supreme Lord. И в комментарии Прабхупада объясняет, что это лучшее благословение, которое можно попросить у Верховного Господа. A real devotee doesn't even ask for relief from the cycle of birth and death. Настоящий преданный, он даже не просит освобождения из круговорота рождения и смерти. A real devotee doesn't even ask to go to the spiritual world. Настоящий преданный, он даже не просит отправить его в духовный мир. So you might be shocked. Wait a minute. Why am I practicing Krishna consciousness? Вас это может удивить. Подождите, подождите. А зачем я практикую тогда сознание Кришны? I'm tired of the miseries of material existence. Зачем я пытаюсь освободиться от страданий материального мира? I want to stop the cycle of birth and death. I want to go to the spiritual world. Я уже устал от этих страданий. Я хочу вернуться в духовный мир. Why are we taught back home back to Godhead, and now we're hearing that we shouldn't even aspire to go back home back? Почему нас всегда учили, что мы должны вернуться к Богу, а сейчас мы слышим о том, что мы даже не должны желать этого? Oh, this Krishna consciousness is too complicated, too confidential. Кришна слишком уж сложная штука, слишком сокровенная. But you can understand this confidential nectar by taking shelter of the pure lovers of the Lord. Но вы можете понять этот сокровенный нектар, приняв прибежище у тех, кто любит Господа чисто. So Prabhupada in very simple language makes a most confidential point crystal clear. И Прабхупада очень простым языком самые сокровенные моменты очень ясно объясняет, излагает. Why does a devotee not even worry about leaving material existence and going to the spiritual world? Почему преданный, он даже не, его даже не заботит о том, чтобы оставить этот мир и вернуться в духовный мир? The devotee is like that because the devotee understands wherever I am with other devotees who are glorifying Krishna, that is the spiritual world. А преданного это не интересует, потому что он понимает, что когда я нахожусь с преданными, которые прославляют Кришну, это и есть духовный мир. Wherever devotees come together and glorify Krishna, you already have Vaikuntha. Когда преданные собираются вместе и прославляют Кришну, они уже на Вайкунтхе. It is not a question of physically transferring yourself from one town to another town. Это не вопрос физического перемещения из одного города в другой город. It's all about changing your consciousness to pure love. Это требует лишь того, чтобы мы изменили наше сознание на сознание в чистой любви. Lord Chaitanya demonstrates the height of pure love. The love becomes so intense for Krishna that he sees Shamsundar everywhere. И Господь Чайтанья нам демонстрирует кульминацию этой чистой любви. Настолько она сильна, что он видит Кришну, Шьямасундару повсюду. So a devotee is actually not concerned. Am I in the material world? Am I in the spiritual world? A devotee is concerned. Where are the other devotees who are glorifying Krishna? И преданных на самом деле не интересует, в духовном они мире находятся или в материальном мире. Их интересует, они ищут тех, кто прославляет Кришну. In this way, right here in Ukraine, you can have the spiritual world. И поэтому здесь, прямо здесь, в Украине, вы можете иметь духовный мир. This is a very confidential subject matter. Это очень сокровенная тема. But it's made clear by the mercy of the parampara. Но по милости парампары нам становится все ясно. If you always keep yourself within the association of those who are glorifying Krishna, then you'll keep yourself within the spiritual world. Gradually you'll realize that. Если вы постепенно постоянно находитесь в обществе тех, кто прославляет Кришну, то вы постепенно осознаете, что вы в духовном мире находитесь. This is not religious belief. This is direct experience of the Supreme Personality of Godhead. И это не вопрос какой-то религиозной веры, это непосредственное ощущение Верховной Личности Бога. Please understand the
great treasures that are made so easily available in this most degraded age of Kali Yuga. Поэтому, пожалуйста, поймите, какими сокровищами, какие сокровища легко доступны нам в этот самый падший из эпох Кали Югу. Yes, it is confidential. Yes, it is very sublime. But still, by the mercy of the acharyas, you have access. Да, это очень сокровенное знание, это очень возвышенное знание, но тем не менее, по милости ачарьев, у нас есть доступ к этому знанию. Even in this age of Kali. Даже в этот век Кали. That is why we are following parampara coming from Lord Chaitanya. Вот почему мы следуем парампаре, исходящей от Господа Чайтани. In this way, anyone who takes Lord Chaitanya's instructions seriously has access to the supreme personality of Godhead with their purified senses. И таким образом, те, кто всерьез воспринимают наставления Господа Чайтани, у них есть доступ к милости Господа Чайтани, если у них очищены чувства. So we're supposed to end at 15 minutes to like 30. Oh, they told me 15. Sorry. All right, we're supposed to end actually at 8:30. I was told 15 to 9. So, we'll stop here then. Thank you very much. Hare Krishna. Glory to the Prabhupada.